Но я мог бы рассказывать целый день об этой стройке. Только с больницы сейчас я себя не очень хорошо чувствую. Ну, самые такие впечатления скажу. Я прошел от Ташета до Комсомольска на Амуре. Благодаря, наверное, тогдашнему руководителю главбанстроя Мохартову, который выдал мне такой партизанский документ, в котором значилось подателю всего встречать, провожать, рассказывать. И я, понимаешь, на каждой остановке, где отряды бамовские были, останавливался, очень много писал материалов, со многими познакомился. Ну, и был на золотом звене, участвовал. Конечно, это было непредсказуемо. Каждая поездка оставала глубокие такие в душе. И сейчас еще воспоминания. Я много писал. К сожалению, когда переезжала редакция в другое здание, я был в командировке, и все эти мою писанину, фотографии множество потеряли куда-то. Сначала сложили, сказали, в ящик, а потом, не знаю, как они потеряли. Ну вот, хотя бы один эпизод могу припомнить. Кумерми был. Понравился. Это город, поселок, вернее, утопал в снегу. Я приехал, снега было выше моей головы. Вот так руку поднимаю, спрашиваю у прораба, там женщина была, уже забыл фамилию. Говорю, как же вы работаете? А вот так и работаем. С утра, говорит, снег, до вечера отбрасываем, выгребаем, дорогу пробиваем. А утром встаем опять за эту работу, беремся. Но она там построила и детский садик, и школу, и несколько домов, а потом уехала в Бодайбо. Вот когда уже там работа на БАМе закончилась, приехала на стройку в Бодайбо. Приехала, у нее было 6, по-моему, детей. Один другого меньше. И муж остался, застрял где-то с пароходом, там везли все их вещи, и они приехали голые. Ну, ничего не было. Их поселили в какую-то непонятную комнатушку. И я когда узнал об этом, мы с фотокорреспондентом Карнауховым зашли к ним, ну, гостиницу принесли, сидим, пьем чай. А маленький пацанчик, забыл уже звать, все время бегает от окна в окно, смотрит. Че ты смотришь? А жду, говорит, когда придет валенки мои, хочу на улицу сходить. Представляете, что это такое? Мы с Карнауховым сразу в райком партии, первому секретарю сели и говорим, не уйдем, пока не переселишь их в надежное помещение. Ну, правда, переселил не сразу, но через неделю они получили двухкомнатную такую квартиру, правда, в таком деревянном доме, старом уже. Переселили, еще там долго работали на таксимо, подай Бог, на этой дороге. Ну, запомнилось, что еще эта стройка. Мы всегда любили оставаться на субботу, воскресенье.
И все журналисты, которые там присутствовали, все гости участвовали в субботниках и воскресниках. Это обязательно.